Дед мой Петр Плосконос закончил войну офицером, но он родился в Кировоградской области, село Верблюшка, в 1922 году. По документам я знаю, что призван в армию, был где-то в Ростовской области, судя по всему, в эвакуации была семья. Что он в Верблюшке родился и потом в Верблюшку возвращался, в Кировоградской области. В общем, по-моему, в 1942 году его призвали как солдатом. Ну, из таких интересных, ну он сам умер совсем небесное в 90 году. То есть мне было тогда 10 лет. И я так помню его историю. Мне больше всего запомнилось из -за того, что он рассказывал. Это из того, что они на нейтралке ночью менялись с немцами продуктами. То есть они как-то там выползали. Ну, я, наверное, он тогда еще не был офицером, потому что он говорил, что типа надо, чтобы офицеры не видели. И солдаты выползали ночью на нейтралку и там, то есть, грубо говоря, что он говорил, там шоколад они меняли, у немцев и кофе, а, с, а приносили американскую тушенку, может что-то еще там я уже не помню. Ну, короче, что интересно, то есть днем они друг друга стреляли и готовы были убить, убить, а ночью где-то там встречались на нейтралке и меняли там что-то вкусное на полезное или наоборот вот. ну тоже там несколько раз был ранен с бабушкой моей познакомился кстати в этом в, в госпитале она там санитаркой работала вот так вот, и в седьмом году кстати его в тюрьму посадили потому что он был директором колхоза а у него в кармане нашли два стакана зерна. Он зерно внес. Правда, что был выпивший, как бабушка говорит. Но ну, это не важно, потому что он, короче, два стакана зерна нес своему другу, а у друга ну, были дети, и они очень сильно голодали. Ну, в 47 году голод был. И уже там милиция остановила туда-сюда по карманам зерно. Ага. И далее. То ли 7, то ли 8 лет. И он потом в Игарке. Игарка, это Красноярский край, отбывал наказание. Ну, как бабушка говорит, э, шофером был. Царство небесное бабушке. Шофером был, то есть там были вольнонаемные, они, ну, короче, на грузовике. Игарка это порт. Э, да, какую-то там железную дорогу устроили, ее там со смертью Сталина такие забросили. В общем, он там, то есть, были вольнонаемные, которые за деньги были водители. Ну, то есть, как я так понимаю, что пришел человек по этапу, да, но не видят офицер воевал, у него там и Красной звезды, и орден был, и медали был, ну, то есть, командир взвода, офицер, но пришел же по этапу. То есть, его, он как бы там не за колючей проволокой был, а шофером работал, то есть порту получал грузы и на машине, ну, видно, проваж были и возил грузы на грузовике. Ну, как бы тоже жизнь не сахар, но с 47 по 53 года находился в заключении в Красноярском крае в Игарке, а потом вот Сталин умер. Амнистия была, и он вернулся в верблюшку. Но опять же, он был член партии в 45-м году, в 47 его лишили членства в партии, и он уже он тогда был директором полхоза, а вернулся, ну там уже бабушка говорит, шофером работал, ну то есть как обучение. Ну вот это что еще я помню, что дедушка очень любил горячий борщ. Автобусные билеты на сайте Рубикона.